Друзья, приветствую! В работе у меня автомобиль Touareg 2008 год, если я не ошибаюсь, не особо в них я силен. Скорее всего, это первый кузов Touareg. Пробег 160, наверное, тысяч километров. В общем, смысл в том, что задняя подвеска начала жутко скрипеть. Заехал ко мне владелец на осмотр. И мельком, в принципе, что мы выявили? Под замену попали сайлентблоки на рычагах. Итого у нас здесь в зоне риска 3 рычага и 3 сайлентблока. Это поперечный развальный рычаг, наружный сайлентблок разбит. Причем обратите внимание, когда будете заказывать, если не оригинальные сайлентблоки, некоторые сайлентблоки крепления к ступице, они с конусом. То есть здесь у нас прямой сайлентблок, здесь конический. Потому что иногда не оригинал выдает не совсем верные замены. Берите на заметку. Я не знал, в чем различие. Оказывается, различие вот в этой конусной посадке. Ну, кстати, хорошее решение. Итого у нас получается первый сайлентблок разбит. Здесь на поперечной задней сабле второй сайлентблок разбит. И сейчас я демонтировал третью переднюю саблю верхнюю. И здесь у нас также наружный сайлентблок разбит. Внутренние сайлентблоки достаточно живые, поэтому, в принципе, я думаю, они, скорее всего, менее нагружены. Это вот сайлентблок с заднего рычага поперечного верхнего. А вот у нас передний рычаг. В таком виде он у нас вывалился. Все внутренние сайлентблоки чувствуют себя неплохо. Поэтому, друзья, в принципе, при заказе сайлентблоков, как вариант, может быть, вы обойдетесь малой кровью, замените только наружные сайлентблоки. В этот раз мы решили поэкспериментировать, взяли сайлентблоки фирмы «Точка опоры», потому что, ну, либо брать рычаг в оригинале, либо брать, получается, более-менее нормальные сайлентблоки. На ощупь они неплохие, поэтому, я думаю, жить должны. Сделано все качественно. Вроде как все культурно, красиво. В общем, поставим, посмотрим. Владелец сказал, будем испытывать бюджетные варианты. Ну вот, испытываем. Рычаги, как бы, они, конечно, будут оригинальные в разы дороже. Если у вас какая-то информация есть по Touareg, какие рычаги сюда можно ставить из неоригинала, какие сайлентблоки нормально ходят, неоригинальные, то в комментариях, в принципе, отписывайтесь. В остальном работа пока идет нормально, ни один крепеж у меня не закис, в отличие от тойотовских болтов. Очень хорошая антикоррозионная обработка на крепежных элементах. Хоть я и заказал болты на всякий случай новые, но здесь они у нас не понадобятся. То есть, видите, да, все болты, они прям как новые. Это меня очень-очень порадовало в этой работе. Ну и вообще, в принципе, я так смотрю, Touareg сделан по большому счету достаточно добротно, и каких-то пока спорных решений у меня здесь на повестке дня не возникло. Все, в принципе, неплохо. Хоть это и немец, хоть есть по нему вопросов, и здесь много денежек уже владелец вложил, но, тем не менее, какие-то интересные моменты в конструктиве присутствуют, и, в отличие от Toyota, сделаны некоторые вещи более грамотно. Ну и здесь очень интересная пневмоподвеска. Нормально вроде как она работает, и в плане вот именно проходимости вне дорог этот автомобиль, ну, достаточно неплохо себя чувствует. В общем, благодарю, друзья, всех за внимание, всем удачи, всем счастливо.